Представьте, что вы приходите в новую школу или на новую работу. Первое, что вы замечаете, это определенные правила, традиции и ритуалы, которые все соблюдают. Они могут казаться странными на первый взгляд, но для своих они абсолютно естественны и наполнены глубоким смыслом. Обрезание, или хитан на арабском, суннет на турецком, в исламской культуре, это именно такой ритуал. Это не просто медицинская манипуляция, а знак принадлежности, акт веры и традиция, уходящая корнями к самому пророку Ибрахиму. В этом видеоматериале мы спокойно и без стеснения разберем, что это такое, как и зачем проводится, и что чувствует при этом семья и сам ребенок. Мы опустим сложные богословские термины и поговорим на человеческом языке. Для мусульманина обрезание — это в первую очередь следование сунне, пути и примеру пророка Мухаммада. Но корни уходят еще глубже, к пророку Ибрахиму, который совершил этот обряд по велению Бога как знак абсолютной покорности. Если сформулировать основные причины простыми словами, то они следующие. Чистота физическая, гигиена. Это самый практический аспект. Удаление крайней плоти упрощает поддержание чистоты, снижает риск инфекций и воспалений. В условиях жаркого климата Аравийского полуострова, где зародился ислам, это было критически важно. Сегодня это рассматривается как забота о здоровье. Чистота духовная. Тело должно быть чистым для совершения молитвы, намаза, которая совершается 5 раз в день. Это часть общего ритуала очищения. Знак принадлежности к общине, умме. Это видимый физический знак, отличающий мусульманина. Как воинская татуировка или определенный стиль одежды в некоторых культурах — это маркер и означает «свой». Инициация и переход. Часто это воспринимается как первый шаг мальчика во взрослую религиозную жизнь. После обрезания он уже большой, ему прививают основы молитвы, он несет большую ответственность. Единство с предками. Выполняя этот обряд, семья чувствует связь с миллионами мусульман по всему миру и со всеми поколениями своих предков, которые прошли через то же самое. В Коране нет прямого приказа об обрезании. Его обязательность выводится учеными из слов пророка и единодушного мнения общины. Большинство исламских правовых школ считают его желательным действием, близким к обязательному сунному акада для мужчин. Так когда же делают обрезание? Здесь нет единого правила для всех 2 миллиардов мусульман. Все зависит от страны, культуры, местных обычаев и советов врачей. На 7-й день после рождения. Это считается идеальным временем с религиозной точки зрения, следуя примеру пророка. В это время часто выбирают имя ребенку — акика, и совершают обряд обрезания. Ребенок быстро забывает боль. Процесс заживления у младенцев очень быстрый. В возрасте от 3 до 7 лет. Самый распространенный период во многих странах — Турция, Средняя Азия и Кавказ. Ребенок уже осознает происходящее, но еще не испытывает подросткового стыда. Часто это превращается в большой семейный праздник в 12-13 лет перед совершеннолетием. Практикуется в некоторых регионах, рассматривается как полноценный обряд инициации, после которого юноша считается ответственным за свои поступки перед Богом. Если человек принимает ислам, будучи взрослым, обрезание является для него сильным шагом веры и символом нового начала. Сегодня все больше семей, особенно в городах, совмещают религиозный аспект с медицинским. Они консультируются с педиатром или хирургом-урологом и проводят процедуру в медицинском центре в том возрасте, который врач считает оптимальным для ребенка, а затем отмечают это как семейный праздник. Сам процесс обрезания проходит следующим образом. Ребенка держат на руках дедушка или дядя. Читаются молитвы. Важный психологический момент. Матери обычно нет в комнате, чтобы не показывать свои слезы и не нервировать ребенка. Процедура проводится быстро, традиционным инструментом. Обезболивание минимальное, местная заморозка спреем или укол, или отсутствует вовсе. После этого ребенка сразу отдают матери, утешают и дают сладости.
После всего процесса на рану накладывают марлю с вазелином или специальной мазью. Заживление занимает несколько дней. В современных условиях, например, для городских семей, обрезание делает врач-хирург, уролог или педиатр в поликлинике, медицинском центре или больнице. Обязательная анестезия, чаще всего местная, укол в основание полового члена или даже общий легкий наркоз, седация, чтобы ребенок спал и не испытывал стресса. Сама операция длится до 30 минут. Используются современные методы – скальпель, лазер или радиоволновой нож, которые минимизируют кровотечение. Затем накладываются саморассасывающиеся швы. После операции ребенок приходит в себя в палате под наблюдением. Врач дает четкие инструкции по уходу: обработка антисептиком, ношение свободной одежды, ограничение активности на несколько дней. Во многих семьях сегодня пытаются найти баланс, сделать операцию у врача, а затем устроить праздничный ужин с подарками. Какова же психология данного обряда? Это, пожалуй, самая сложная часть для понимания со стороны. Как можно праздновать события, связанные с болью для ребенка? В культуре акцент смещен не на саму процедуру, а на ее значение и на то, что происходит после. Это день, когда мальчика поздравляют, дарят ему подарки, иногда очень щедрые: деньги, велосипед, гаджет. Вся семья и друзья собираются за большим столом. Ребенок видит, что через это прошли его отец, дед, все родственники и друзья. Его хвалят за смелость, называют джигитом и мужчиной. Боль становится испытанием, которое нужно достойно пройти. Этот ритуал как защита. Четкий, отработанный веками сценарий, молитвы, определенные действия, сладости, снижает тревогу и для семьи, и для ребенка. Он знает, что будет дальше. Хотя матери часто не присутствуют при самом действии, их роль после решающая. Они обеспечивают уход, утешение и ласку. Это момент особенной близости и заботы. В современном мире традиционный подход все чаще подвергается критике с точки зрения прав ребенка, отсутствия адекватного обезболивания и психологической травмы. Прогрессивные богословы и врачи призывают проводить обряд в медицинских условиях с обязательным обезболиванием, ставя во главу угла благополучия ребенка, а не только соблюдение формы. Послеоперационный период – это несколько дней повышенного внимания к ребенку. Несколько дней возможны болезненные ощущения и отек. Важна гигиена по схеме, данной врачом. Купание только по разрешению. Обычно через 5-7 дней ребенок возвращается к обычной жизни, а через месяц все полностью заживает. Ребенок, окруженный заботой и подарками, чаще всего быстро забывает неприятные моменты. В его памяти остается праздник, статус героя и осознание, что он стал частью чего-то большего, взрослой мужской линии своей семьи и общины. Таким образом, обрезание в исламе – это мост. Мост между религиозным предписанием и практической гигиеной. Мост между личной верой и принадлежностью к общине. Мост между ребенком и его предками. Сегодня этот обряд находится на перепутье между древней традицией и современной медициной. Меняется форма от домашней церемонии до клиники, но суть для верующих остается прежней. Это акт покорности Богу, очищения и включения нового поколения в непрерывную цепь веры. Понимание этого ритуала – это ключ к пониманию одной из граней исламской культуры, где телесное и духовное, личное и общественное тесно и неразрывно переплетены.